Это первое за 2 года заседание Государственной комиссии по регулированию радиочастотного ресурса Республики Абхазия. Открывая работу совещания, заместитель руководителя аппарата Кабинета министров, председатель Государственной комиссии Кристиан Бжани отметил, что за такой большой срок возникло множество вопросов и проблем, которые необходимо решить в короткие сроки. Как нам известно, на протяжении последних 2 лет комиссия не заседала. И, как мы полагаем, в этой сфере такая своеобразная вольница сформировалась. Но чтобы это преодолеть, чтобы навести порядок, необходимо будет комиссии регулярно и серьезно работать над тем, чтобы все решения соответствовали утвержденной таблице распределения полос радиочастот между радиослужбами Республики Абхазия. В самом начале еще раз хочу оповестить всех пользователей радиочастотным ресурсом, что с началом работы комиссии всем необходимо подавать в комиссию соответствующие заявки на право использования радиочастотного спектра. В рамках заседания был утвержден регламент работы Государственной комиссии по регулированию радиочастотного ресурса Республики Абхазия. Также был принят порядок проведения экспертизы на предмет возможности использования радиоэлектронных средств. Проект на голосование. Кто за принятие порядка проведения экспертизы, прошу голосовать. Против нет, воздержавшихся нет. Спасибо. В компетенцию Госкомиссии входят и вопросы пограничного сотрудничества в сфере использования частотного ресурса. Также были рассмотрены заявления от посольства Российской Федерации в Абхазии и Международного Красного Креста на выделение радиочастотных каналов для земной спутниковой станции и каналов в 2-метровом диапазоне. Их просьбы были удовлетворены. Участники совещания также отметили, что использование радиочастотного ресурса в республике нужно обязательно узаконить в Государственной комиссии. Надо создавать новую базу данных используемых радиоэлектронных средств, используемых частот, готовить новый частотный план по всей стране. На сегодняшний день, начав работу, мы обнаружили, что ни одной выделенной радиочастоты не присвоено использующим или используемым радиоэлектронным средствам. В законе о связи прописана процедура присвоение выделенного радиочастотного спектра радиоэлектронным средствам. На сегодняшний день ни одна частота, которая используется в стране, не работает законно. Использование ими радиочастотного спектра узаконить через Государственную комиссию. Это касается и телерадиовещателей, это касается и служб специального назначения. Это касается операторов подвижной связи телефонной и других пользователей. Нам, как я знаю, уже поступило обращение коллег из Российской Федерации о возобновлении работы по приграничному сотрудничеству в области использования радиочастотного спектра. Такой опыт у нас уже имелся в канун проведения зимних Олимпийских игр в Сочи. И я думаю, что уже наработанный опыт есть. Мы просто будем продолжать в этом фарватере действовать. Решение о создании Государственной комиссии было принято Кабинетом министров в августе текущего года. В ее состав вошли руководители и представители министерств, специальных служб и соответствующих республиканских унитарных предприятий. Как было отмечено на заседании Госкомиссии, регулирование радиочастотного ресурса также напрямую связано с экономикой, пополнением государственного бюджета. Гугу Савардания, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение.